Бля, Марк, не получится. Ебать, тут война нахуй. Я вырубил одного. Блять, вы чё, как вы едете нахуй? Я сказал, обижайте. Давайте, я подавляю. О, мах! Идиот, бля. Быстро, быстро. Поднимите меня! Что такой дебил, нахуй? Бля, мы, короче, поехали. Да, окей, он перевернул мопед, просто скажите, он перевернул или нет? Вы видите, алло? Он боком стоит. Все, Слава, возвращайся, я не буду его поднимать.